السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Ta'ala Всевышний Аллах охраняет потомков святых людей и людей, совершающих благодеяния. И Он одаривает их своими наградами, но при одном условии, если они сами совершают благодеяние. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в этой связи приводит один пример Хазрата Али, да будет доволен им Аллах. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит: в начале своей пророческой миссии святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пригласил своих родственников на трапезу. И после того, как они поели, он встал и хотел передать им послание Аллаха. Но как только он начал говорить, Абу Лахаб помешал ему и не дал ему высказаться. Но святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не отчаялся и сказал Хазрату Али, да будет доволен им Аллах, еще раз пригласи их на трапезу. И когда они еще раз собрались, он передал им послание Аллаха. И, слушая послание Аллаха, они молчали. После этого Хазрат Али встал и сказал, обращаясь к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним: и хотя я самый младший из всех собравшихся здесь людей, но я уже готов помогать вам в том, к чему вы нас призываете. И я даю обещание, что я всегда буду с вами. Но после этого противодействие мекканцев достигло своего пика. И святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пришлось переселиться. И он сказал Хазрату Али: ляг на мою кровать. И Хазрат Али сделал это для того, чтобы враги подумали, что на кровати лежит святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И он не сказал: о посланник Аллаха, враги уже окружили дом, и утром, когда они узнают, что на вашей кровати вместо вас лежу я, то вполне возможно, что они убьют меня. И он, будучи очень спокойным, лег на его кровать. А утром, когда враги узнали, что он лежит на кровати вместо святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, они очень сильно избили его. В это время святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, уже покинул Мекку. Хазрат Али не знал, какие награды он получит за это пожертвование. Он совершил это пожертвование не ради награды, а ради любви к Аллаху и Его посланнику, мир
и благословение Аллаха да пребывает с ним. И только Аллаху было известно, какими наградами Он его одарит. И Он одарит почтением и наградами не только его, но и его потомство. Первой милостью, которую ему оказал Всевышний Аллах, было то, что Он сделал его зятем святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И кроме этого, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, очень хвалил Хазрата Али в разных ситуациях, событиях. Однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, собирался выступить на одну битву, и он приказал Хазрату Али остаться в Медине. Хазрат Али сказал: «О пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ты оставляешь меня с детьми и женщинами». Он ответил: «О Али, разве тебя не обрадует, что ты по отношению ко мне подобен Харуну по отношению к Мусе, мир ему?» Хазрат Муса, мир ему, тоже оставил Хазрата Харуна, мир ему, вместо себя в своем народе, но его честь от этого нисколько не пострадала. Одним словом, Всевышний Аллах оказал честь Хазрату Али, и кроме этого, многие святые суфии, которые родились в исламе, были из числа потомков Хазрата Али. И Всевышний Аллах одарил их своей поддержкой и знамениями. Далее обетованный реформатор говорит: обетованный Мессия мир ему часто рассказывал об одном событии. Далее Хазрат обетованный реформатор говорит, что Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: однажды в эпоху Харуна ар-Рашида имам Муса Раза Сахиб был посажен им в тюрьму. Ему связали руки и ноги. В то время использовали ватные матрасы, и они были очень удобными. Когда Харун Рашид спокойно спал на этом матрасе, то он во сне увидел, что к нему пришел святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И лицо святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было очень рассерженным, и он сказал: «Харун Рашид, ты претендуешь на любовь ко мне, но нежишься на своей постели, в то время как мой сын находится в очень душной тюрьме, связанной веревками». Харун Рашид очень сильно испугался и сразу приказал своему подчиненному и сказал, что им сейчас же пойти в тюрьму. И он сам пошел в тюрьму и развязал веревки, которыми был связан имам Раза. Имам Раза спросил: «Что случилось? Ты был моим ярым врагом, но ты сам пришел и развязал мои путы, веревки». Харун Рашид рассказал ему о своем сне и сказал: «Я прошу у вас прощения, мне не было известна истина». Посмотрите, какое расстояние было между эпохами святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Хазрата Али, и эпоха имама Разы. Я сам видел потомков правителей, которые находились в очень плохом материальном положении. Я сам видел в городе Дели одного водоноса, который поил людей из своего бурдюка, в то время как он был потомком правителей великих моголов. И он был настолько совестливым, стыдился, что предпочитал работать, чем просить милостыню. И несмотря на то, что он был потомком великих правителей, он работал как обычный человек. И посмотрите с другой стороны на потомков Хазрата Али. Всевышний Аллах угрожает одному правителю и говорит ему:
ты должен хорошо относиться к потомкам Хазрата Али. Если бы Хазрату Али было все это известно, и он принял бы ислам ради обретения этой чести, то его принятие ислама стало бы подобно торговле, и он не получил бы никакой награды от Аллаха. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, написал в одной из своих книг о событии из жизни одного святого человека. Он плыл куда-то на корабле, корабль попал в сильный шторм и был близок к тому, чтобы затонуть. Этот святой человек вознес мольбу и получил откровение. «Мы спасем всех благодаря тебе». Обетованный Мессия мир ему далее написал: «Эта способность возносить мольбы, которые бывают приняты, не дается только благодаря словам. Для этого надо необходимо усиленно трудиться духовно, создать связь с Богом и продолжать благие деяния своих предков. Одним словом, вам не принесет пользы только то, что вы являетесь потомками почтенных людей. Вы получите пользу от этого только тогда, когда вы сами тоже будете совершать эти благие деяния, и у вас будет связь с Богом. Сейчас я расскажу вам о некоторых событиях из жизни обетованного Мессии мир ему, о которых рассказал Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах. Он рассказал: обетованный Мессия мир ему всегда стремился совершать намаз коллективно. И он так сильно любил коллективный намаз, что если он по причине своей болезни не мог прийти в мечеть, то он дома вместе со своими детьми и женой совершал коллективный намаз. Дома он очень редко совершал намаз один. В одном из своих писаний он рассказывает о важности коллективного намаза. Он изрекает: Всевышний Аллах желает, чтобы все люди были подобны одной душе. И это по-другому называется единство душ. Далее обетованный реформатор говорит: религия тоже желает, чтобы все души были подобны бусинкам, нанизанным на четки. Истинной религией является та религия, которая способна объединить всех людей. И то, что намаз совершается коллективно, совершается ради создания единства, чтобы все люди были подобны одному человеку. И Богом повелено, что они должны стоять на молитве, прижавшись плечом друг к другу. Это повеление дано в связи с тем, что если один человек обладает обильным светом, то его свет будет проникать в того, в ком мало света, и он сделает его сильным. Хазур поясняет, то есть один молящийся обретает силу от другого молящегося. Далее обетованный Мессия мир ему говорит: для создания единства душ Всевышний Аллах повелел, чтобы жители каждого квартала 5 раз в день совершали коллективный намаз в мечети своего квартала, чтобы они учились нравственности друг у друга, и благодаря своему единству они избавлялись от своих слабостей, знакомились друг с другом, и между ними возникала взаимная любовь. Знакомство людей друг с другом является очень хорошей вещью, потому что оно увеличивает между ними любовь. Любовь является основой единства. Коллективный намаз не только приносит пользу лично человеку, совершающему намаз, но и приносит пользу всему обществу. И что касается тех людей, которые не приходят в мечеть для совершения намаза, и они не создают любовь между собой и не удаляют ссоры, то их намаза не приносит им никакой пользы, потому что целью поклонения является создание взаимной любви и единства.
и они этого не обретают. Одним словом, мы должны оберегать, сохранять свои намазы с этой мыслью. И с этой мыслью мы должны приходить в мечеть. Пусть мы станем одним целым, и Всевышний Аллах принимает наши намазы, и пусть мы станем обретающими Его довольство. Есть одно событие из жизни Хазрата Муавия, да будет доволен им Аллах, во время которого он потерял свой намаз. И обетованный реформатор сказал, что он слышал об этом событии от обетованного Мессии мир ему. Обетованный Мессия мир ему рассказывал: однажды Хазрат Муавия, да будет доволен им Аллах, не проснулся на утреннюю молитву, а когда он проснулся, время утренней молитвы уже закончилось, и из-за этого он проплакал целый день. А на следующий день он увидел во сне, что к нему пришел человек, чтобы разбудить его для совершения молитвы. И он спросил: «Кто ты?» Он ответил: «Я сатана, и пришел разбудить тебя для совершения молитвы». Он спросил: «Какое отношение ты имеешь к тому, чтобы будить на молитву, и что все это значит?» Сатана сказал: «Вчера я внушил тебе, чтобы ты не проснулся на утреннюю молитву и пропустил ее. Так и произошло. Но ты из-за этого проплакал весь день». И Всевышний Бог сказал: он заслуживает за его глубокое искреннее чувство к молитве большую награду, чем награду за простое участие в совместной молитве. Из-за этого я испытал тяжелое потрясение, и сегодня я пришел разбудить тебя на утреннюю молитву, чтобы ты не получил еще раз большую награду, чем награду за эту молитву. Далее Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит: сатана уходит от человека, когда он не слушает его, и сатана отчаивается в нем. Нам надо делать так, чтобы сатана отчаивался в нас каждое мгновение. И мы должны прилагать все свои силы для снискания довольства Всевышнего Аллаха. И должны поступать согласно Его повелениям, и должны оберегать свои намазы, и должны совершать свои намазы вовремя. Некоторые люди сразу делают какой-то вывод, не разобравшись глубоко в причине, и в результате их неправильных выводов спотыкаются слабые люди. Обетованный реформатор рассказывает об одном таком событии. Однажды я был приглашен на одну трапезу и увидел там, что один человек пьет воду, держа стакан в левой руке. Я ему сказал: если у тебя нет какой-то серьезной причины, то ты должен пить воду, держа стакан в правой руке. Этот человек ответил: обетованный Мессия мир ему тоже пил воду, держа стакан в левой руке. Однако обетованный Мессия мир ему делал это по одной причине. Он упал в детстве, сильно ударился, и в результате его правая рука очень ослабла. Он мог брать ею стакан и немного поднимать его, но он не мог донести его до своего рта. И поднимая стакан левой рукой, поднеся его к рту, для того, чтобы следовать сунне, он всегда обхватывал кисть левой руки кистью правой руки. Рассказывая о том, что его правая рука очень слаба, он написал: однажды во время дискуссии я сидел перед мусульманином не Ахмади, и когда я поднимал стакан или чашку чая левой рукой, они сразу выдвигали обвинение, что я не поступаю согласно сунне. Их поспешность и подозрительность по отношению ко мне заставили их выдвинуть против меня обвинение. Однако истина состоит в том, что моя правая рука в результате падения сильно ослабла, и я не могу поднести чашку правой рукой к рту. Но при этом я всегда обхватываю кисть левой руки правой рукой. И не только его противники из-за своей поспешности и предвзятости обвиняли его, но и некоторые свои люди, мусульмане Ахмади, из-за своей невежественности тоже говорят, что обетованный Мессия мир ему, упаси Аллах, поступал не по сунне. Этот человек
которому обетованный реформатор запретил пить, держа стакан в левой руке, должен был спросить, по какой причине обетованный Мессия мир ему пил, держа стакан в левой руке. И по причине такой поспешности человек создает нововведения, дает неправильные толкования и делает неправильные выводы. А затем обетованный реформатор рассказывает об одном событии относительно того, как надо уповать на Всевышнего Аллаха. Обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, часто слышал об одном событии, которое рассказывал обетованный Мессия мир ему. В Турции был один султан по имени Абдул-Хамид хан, которого позже свергли. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Мне очень нравятся слова султана Абдул-Хамид хана. Абдул-Хамид хан хотел воевать с Грецией, но его приближенные не хотели. И они сказали: у нас все готово для войны, но некоторые важные вещи мы не смогли подготовить. Например, они сказали: сейчас все европейские державы объединились в том, что они будут помогать Греции. И мы не можем противостоять всей Европе. И они нашли многие оправдания для того, чтобы война не была начата». Далее обетованный Мессия мир ему рассказывал: когда его приближенные сказали ему: у нас все готово для войны, но не готовы некоторые важные вещи, султан Абдул-Хамид сказал им: оставьте какую-то часть для Всевышнего Аллаха. И обетованный Мессия мир ему с большим наслаждением повторял его слова, и он говорил: мне очень нравятся эти его слова. Верующие должны прилагать все свои силы, но какую-то часть они должны оставлять, уповая на Аллаха. Истиной является то, что человек никогда не может говорить, что в том деле, которое он начал, не будет никаких проблем. В каждом деле бывают проблемы. Если какой-то человек говорит: я совершу это дело, и у меня не будет никаких проблем, то это является его невежеством. И также невежеством является то, что он не прилагает все свои силы и не использует все средства. Сейчас европейские народы погружены в это невежество, и они ни в чем не уповают на Бога. А мусульмане погружены в другое невежество, они ничего не делая, только уповают на Бога. Европейские народы забыли Бога, а мусульмане, произнося только слова об уповании на Бога, перестали трудиться. В головах некоторых молодых людей возникает мысль, что европейские народы получили развитие по той причине, что они удалились от Бога, а мусульмане пришли к своему упадку из-за своей религии. Однако это неправильно. Мусульмане утратили свое величие из-за своей лени и неправильного понимания упования на Аллаха. Обетованный Мессия мир ему говорит: в Священном Коране сказано: «И в небе удел ваш, и то, что обещано вам». Эти слова могут ввести в заблуждение какого-то невежественного человека, который будет думать, что нельзя прилагать все свои силы. Некоторые мусульмане понимают слова Аллаха: «И в небе удел ваш, и то, что обещано вам», как то, что им не нужно ничего делать, и Аллах сам все им ниспошлет. Однако Всевышний Аллах
в суре Аль-Джумуа изрекает: «И расходитесь по земле, и ищите милости Аллаха, и поминайте Аллаха много, чтобы преуспели вы». Искать милости Аллаха означает трудиться и прилагать все свои силы. Вопрос упования на Аллаха и приложения всех своих сил является очень тонким. Вы должны делать все, что в ваших силах, и потом уповать на Всевышнего Аллаха. Это и есть признак истинного верующего. Но в этом деле сатана получает большую возможность внушать сомнения. Между упованием на Аллаха и приложением усилий есть разница, и эту разницу необходимо понимать. И надо понимать, что обе эти вещи необходимы. А сатана, приходя, вбивает клин между ними. Некоторые люди спотыкаются, опираясь только на свои силы и средства. А другие люди, совсем не используя способности, которые даровал им Бог, только уповают на Него. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, готовясь к битве, готовил лошадь, оружие. Иногда он надевал 2 кольчуги и вешал на плечо свой меч. Он делал это все, несмотря на то, что Всевышний Аллах дал ему обещание, и Аллах защитит тебя от людей. Одним словом, есть повеление Аллаха: сначала прилагайте все свои силы, и потом уповайте на Аллаха. Без этого вы не можете получить помощь Всевышнего Аллаха. Есть одно откровение обетованного Мессии, мир ему: правители будут искать благословение твоих одежд. И обетованный реформатор написал очень хорошее толкование этого откровения. Обетованный реформатор написал: Всевышний Аллах ниспослал обетованному Мессии, мир ему, откровение. Правители будут искать благословение у твоих одежд. И когда наступит время, когда правители будут искать благословение у его одежды, насколько же неумными они будут, если они не будут искать благословение у вас? Хазур объясняет: в это время перед ним сидели сподвижники обетованного Мессии, мир ему. Далее он говорит: это потому, что одежда неодушевленная, а вы обладаете душами. И они будут искать благословения у сподвижников обетованного Мессии, мир ему, и потом у табиинов, последователей его сподвижников, и потом у таба ат-табиин, последователей сподвижников. Разве вам не известно, сколько времени прошло со дня смерти святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, до рождения Абу Ханифы? Но правители Багдада всегда искали у него благословения и даже искали благословения у его учеников. Вы должны возносить мольбы о том, чтобы вы не стали жестокими после того, как вам будет дана сила. То, что вы сейчас любите мир, не должно быть подобно пословице «женщина сидит дома по той причине, что у нее нет чадры». Если вы потом будете поступать жестоко, то ваша нынешняя мягкость тоже будет напрасной. И Бог будет говорить: вам не были даны ногти, и поэтому вы не могли царапать других. А когда вам были даны ногти, вы стали царапать других. Вы должны молить о прощении вместе с празднованием по случаю обретения власти. И вы должны возносить мольбы за других. Хазур поясняет, это очень важно. Сегодня мы постоянно говорим о мире и безопасности. Но когда мусульмане Ахмади станут правителями, тогда они тоже должны распространять в мире мир и безопасность. Иначе получится так, что мы только на словах говорили об этом, потому что у нас не было власти. Далее обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит:
Недалеко то время, когда это откровение, правители будут искать благословение у твоих одежд, исполнится. Сейчас в мире заканчивается период правления королей. Но президент каждой страны тоже подобен королю. Например, если мусульманин станет президентом или премьер-министром России, то его статус никоим образом не будет меньше статуса короля. Но эти правители будут искать благословение у его одежды только тогда, если вы будете искать благословение от книг обетованного Мессии мир ему. Хазур поясняет, эти две вещи взаимосвязаны. Если вы, то есть сподвижники обетованного Мессии мир ему, табиины, последователи сподвижников обетованного Мессии мир ему и таба-табиин, последователи сподвижников, будете искать благословение от его книг, тогда правители будут искать благословение у его одежды. Искать благословение от его книг означает читать его книги и понимать его книги. Понимать те вопросы ислама, о которых он написал. Далее обетованный реформатор продолжает. Если вы ищете благословение от книг обетованного Мессии мир ему, то Всевышний Аллах создаст такие средства, что правители мира начнут искать благословение у его одежд. То есть будет распространяться Ахмадият, и правители будут принимать Ахмадият и искать благословение у его одежд. Затем, обращаясь к руководителям офиса Анджуман Ахмадия, Хазрат обетованный реформатор сказал, сейчас отсутствует хорошая система сохранения одежды обетованного Мессии мир ему. Хазр поясняет, в настоящее время уже многое сделано в Рабве и в Кадьяне для сохранения этих реликвий. Хазрат обетованный реформатор продолжает. Надо пригласить специалистов-ученых, чтобы они подумали и дали рекомендации о том, как можно их сохранить надолго. Эти одежды надо хранить под стеклом, чтобы они хранились века. Или их надо отправить в такие страны, где они не были бы изъедены насекомыми. Например, их можно отправить в США, чтобы их сохранили для будущих поколений, чтобы они смогли получать благословение от этих одежд. После смерти обетованного Мессии мир ему, у моей матери возникло сильное желание, чтобы кольцо с откровением «Разве недостаточно Аллаха слуге его» досталось мне. Всего было 3 кольца обетованного Мессии мир ему, и нас было 3 брата. Я был старшим из братьев. И несмотря на свое сильное желание, мать верующих Хазрат Амаджан бросила жребий. И очень удивительным является то, что она трижды бросала жребий, и каждый раз это кольцо выпадало мне. И второе кольцо с откровением «Я своей дланью посадил саженец своей милости и своей силы для тебя» досталось Мия Башир Ахмад Сахибу. А третье кольцо, которое обетованный Мессия мир ему носил на своей руке в то время, когда он умер, и на котором было откровение «Мулла Аббас», «Достаточно Аллаха», досталось Мия Шариф Ахмад Сахибу. Посмотрите на могущество Аллаха. Жребий был брошен трижды, и каждый раз это кольцо доставалось мне. А второе кольцо, на котором было написано откровение «Я своей дланью посадил саженец своей милости и своей силы для тебя», доставалось Мия Башир Ахмад Сахибу. И третье кольцо, на котором была надпись «Мулла Аббас», «Достаточно Аллаха», выпадало Мия Шариф Ахмад Сахибу.
Я принял решение, что это кольцо с откровением разве недостаточно Аллаха, слуге Его, я подарю общине. Но как я могу отдать вам его, если у вас нет условий для его сохранения? Если это кольцо останется у моих детей, то они будут больше заботиться о нем, потому что они будут считать его своей собственностью. Но мое сердце не желает отдавать это кольцо моим детям, а желает отдать его общине. И ради этого я сделал общине одно предложение. Изготовить копию этого кольца, и потом изготовить с этой копией много других копий. Надо изготовить кольцо с драгоценным камнем и на нем выгравировать слова этого откровения. Таким образом, копии этого кольца будут связаны с оригиналом. И копии этого кольца надо отправить в разные страны, например, в США, Великобританию, Швейцарию и так далее. И таким образом, каждая страна получит эту реликвию и будут хранить ее. И потом он решил, что это кольцо он отдаст халифу общины. Затем он продолжил. Каждый халиф должен передать это кольцо своему преемнику. И каждый будущий халиф должен получить это кольцо. Недавно я нашел одну рукопись обетованного Мессии мир ему, и я послал ее в Индонезию, чтобы они сохранили ее там, получая от нее благословение. Азур говорит, сейчас Ахмадийская община должна сообщить нам, сохранилась ли у них эта рукопись. Далее обетованный реформатор продолжает. Всевышний Аллах сообщил обетованному Мессии мир ему, правители будут искать благословение у твоих одежд. Поэтому нам надо послать его одежды в все страны, в которых они не могут быть повреждены насекомыми и сохраняться надолго. Потом он сказал, обращаясь к молодежи, что они должны выйти вперед и взять на себя ответственность за это дело, потому что молодые люди хорошо разбираются в современных достижениях науки. И они должны использовать их ради служения исламу. И должны их так широко использовать, чтобы многие страны уверовали в обетованного Мессию мир ему. Только что речь шла о книгах обетованного Мессии мир ему. В этой связи я сейчас расскажу об одном событии, повествующем о том, как издавались книги в начальный период общины. В то время у общины было очень мало средств. Описывая это, обетованный реформатор рассказал, у обетованного Мессии мир ему был один каллиграф по имени Мир Махди Ахсан Сахиб, который был также начальником отдела публикаций. Он очень внимательно читал копии книг обетованного Мессии мир ему. Если он находил в них какие-то опечатки, он требовал их переписать. И он ждал до тех пор, пока переписчики не переписывали их заново. Хазур поясняет, в то время так издавались книги. Не было таких удобств, которые мы имеем сейчас, набирая книги на компьютере и издавая их. Несмотря на это, в книгах все равно остаются какие-то ошибки. Далее обетованный реформатор продолжает. После того, как переписчики приносили ему копию, он еще раз внимательно их проверял, если находил еще какие-то ошибки, то снова говорил им заново переписать. И когда обетованный Мессия мир ему спросил, почему так долго затягивается дело с изданием книг, он ответил, по причине того, что в копиях переписчиков есть ошибки. Он никогда не пропускал публикаций, в которых были ошибки. И обетованному Мессии мир ему тоже нравилось чистые и качественные публикации. Поэтому он никогда не думал, что переписчики сидят просто так и зря получают зарплату. Обетованный Мессия мир ему всегда желал, чтобы уровень публикации был высоким. И нет ничего плохого в том, что люди, связанные с публикациями, какое-то время сидят без дела. Он желал, чтобы людям были представлены очень хорошие публикации. У него была привычка. Если он находил какой-то изъян в копии книги, он рвал ее и говорил, переделайте это. Если переписчики допускали какие-то ошибки или переписывали книги некрасивым почерком, он не допускал их публикаций.
И этот человек, который был ответственным за публикацию книг обетованного Мессии мир ему, вначале не был мусульманином Ахмади, но потом он и его сын приняли Ахмадият. И у него была такая черта, что он ценил качество обетованного Мессии мир ему, и обетованный Мессия мир ему тоже ценил его способности. Когда ему был нужен каллиграф, он всегда приглашал его в Кадиан. В то время люди получали очень маленькую зарплату. Он получал 25 рупий в месяц. У него была привычка, когда работа была близка к завершению, он приходил и говорил: «Хазур, я пришел, чтобы поприветствовать вас и попросить разрешения уехать домой». Обетованный Мессия мир ему спросил: «Почему вы уезжаете так быстро? Книги уже начали издаваться, и нам нужны переписчики». Он сказал: «Хазур, мне обязательно нужно уехать». Обетованный Мессия мир ему сказал: «Осталось немного работы для каллиграфа. Ее надо завершить». Он сказал: «Хазур, мне надо самому готовить себе пищу, я много времени трачу на это, и у меня не остается времени на каллиграфию». Обетованный Мессия мир ему сказал: «Хорошо, я распоряжусь, чтобы вам приносили пищу из столовой». Таким образом, он получал жалование 35 рупий и бесплатную пищу. Спустя некоторое время он снова пришел и сказал: «Хазур, я пришел, чтобы поприветствовать вас, и хочу получить у вас разрешение уехать». Обетованный Мессия мир ему спросил: «Что сейчас случилось?» Он сказал: «Хазур, лепешка в столовой плохая, а чечевица недоварена и недосолена». Хазур говорит: «Иногда здесь, в столовой, тоже так готовят». Затем он сказал: «Иногда в пищу кладут так много перца, что я не могу есть, ем только хлеб. И питаясь так, никто не может работать». Обетованный Мессия мир ему сказал ему: «Скажи, что в этом случае я могу сделать для вас?» Он сказал: «Хазур, дайте мне деньги на питание, я лучше сам буду готовить». И обетованный Мессия мир ему выделил ему 10 рупий на питание. И таким образом он стал получать 45 рупий в месяц, начав это дело с 25 рупий. Спустя 10 дней он еще раз пришел и сказал: «Хазур, я пришел, чтобы приветствовать вас и попросить у вас разрешения уехать. Я целый день готовлю себе хлеб и пищу, и у меня не остается времени на работу». Обетованный Мессия мир ему спросил: «Что вы хотите?» И он сказал: «Хазур, прикажите, чтобы меня кормили в столовой». Обетованный Мессия мир ему сказал: «Хорошо, я им это скажу, и ты будешь получать 45 рупий в месяц». Спустя несколько дней он снова пришел и сказал: «Хазур, я хочу поприветствовать вас и попросить у вас разрешения уехать». Обетованный Мессия мир ему спросил: «По какой причине на этот раз?» Он сказал: «Хазур, я не могу есть хлеб из столовой, дайте мне 10 рупий на питание, я сам позабочусь о своем питании». Обетованный Мессия мир ему сказал: «Хорошо, сейчас ты будешь получать 55 рупий в месяц». Этот человек хорошо понял добрую натуру обетованного Мессии мир ему, и он сказал своему сыну: «Когда я буду брать палку, чтобы побить тебя, ты должен кричать и искать убежище именно в комнате обетованного Мессии мир ему». И они так и сделали. Он взял палку, его сын закричал и побежал в комнату обетованного Мессии мир ему с криками: «Спасите меня, он бьет меня». И через некоторое время он сам пришел в комнату и сказал: «Выходи отсюда, я накажу тебя». Обетованный Мессия мир ему, видя все это, спросил: «Что случилось? Почему ты бьешь этого маленького ребенка?» Он ответил: «Хазур, 7 дней назад я купил ему обувь, и он потерял ее. Я ничего ему не сказал, я купил ему новую обувь, но я тоже потерял, а сейчас у меня нет возможности снова и снова купить обувь. И если я не буду его наказывать, то он снова и снова будет терять обувь». Обетованный Мессия мир ему спросил: «Скажите, сколько стоит обувь?» Он ответил: 3 рупии. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Возьми у меня 3 рупии и ничего не говори ребенку». Он взял эти деньги, и они ушли. Спустя несколько дней они снова с криками вбежали в ее комнату, и он сказал своему сыну: «Выходи отсюда, я обязательно накажу тебя». Обетованный Мессия мир ему спросил: «Что случилось? Почему ты хочешь наказать его?» Он ответил: «В тот день я не наказал его, только потому, что вы сказали мне не делать этого.
Но сегодня он еще раз потерял свою обувь. Обетованный Мессия мир ему спросил, сколько стоит обувь, и дал ему ту сумму, которую он назвал. Он сказал, «Хазур, я хотел обязательно наказать своего сына, но раз вы сказали не делать этого, я не буду этого делать». Короче говоря, он всегда так поступал. Но его каллиграфия была очень хорошей, и обетованный Мессия мир ему всегда обращался к нему, когда ему нужна была каллиграфическая работа. Он не желал, чтобы его книги переписывал какой-то обычный каллиграф, потому что в этом случае люди не ценят книгу. Это был шуточный рассказ о том, как каллиграф увеличивал свою зарплату. Но отсюда видно, что обетованный Мессия мир ему очень серьезно относился к изданию своих книг. Из этого нам стало ясно, что для защиты ислама нам надо представлять перед другими людьми хорошие вещи. И надо представлять учение ислама перед другими в хорошем виде. Таким образом, нам следует уделять особое внимание чтению книг обетованного Мессии мир ему. От этого увеличиваются наши религиозные знания, у нас возникает страстное желание проповедовать, и мы станем способны объединить весь мир под духовным знаменем ислама. И мы получим благословение тогда, когда правители мира получат знания об истинном учении ислама, и они проживут свою жизнь согласно этому учению. Сейчас многие правители мусульманских стран на словах говорят, что они мусульмане, но они всегда отдают предпочтение своим личным интересам, и они совершают жестокости. Одним словом, ислам должен распространиться посредством обетованного Мессии мир ему. И поняв истинное учение ислама, правители будут принимать ислам и искать благословения у его одежд. Это и есть истинное благословение. Нам надо стремиться узнать истинное учение ислама и проповедовать эти истинные знания в мире. Особенно молодежь должна обратить к этому свое внимание. И тогда нам станет ясна истинная суть откровения. Правители будут искать благословения у твоих одежд. И тогда мы достигнем высокого уровня своего проповедования. Пусть Аллах дарует нам возможность понять это. После пятничного джума намаза я проведу за упокойную молитву нескольких людей. Тела двух из них находятся здесь, а по одному покойному будет прочитана молитва Джаназа Гаиб в отсутствии тела покойного. Имя первого из них – уважаемый Чодри Абдуль Азиз Догар. Он какое-то время жил здесь, в Великобритании. Он скончался 11 января 2016 года, когда ему было 87 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он был сыном сподвижника Чирах-Дин Сахиба, учителя. Его отец жил в поселении Кария возле Кадияна. Он был одноклассником Мирзы Башира Ахмада Сахиба. Он получил возможность принести обет верности на руке обетованного Мессии мир ему. Ахмадият пришел в их деревню посредством дедушки покойного Амира Бахш Сахиба. Чодри Абдуль Азиз Догар всю жизнь служил общине. У обетованного реформатора была своя аптека, и он 31 год работал в этой аптеке. Обетованный реформатор сам научил его врачеванию. При 4-м халифе обетованного Мессии он был отправлен в Гамбию и Германию для того, чтобы контролировать осуществление различных строительных проектов общины. И таким образом он получил возможность построить разные здания общины. В начальный период строительства Рабвы он был главой офиса по воспитанию в молодежной организации общины. Потом он некоторое время работал в офисе Тахрик-и-Джадид.
В 1974 году он имел честь быть заключенным на пути Аллаха. После этого он был председателем Ассоциации ахмадийских студентов и также руководителем Ассоциации ахмадийских бизнесменов. В 1999 году он переехал из Лондона в город Ковентри. И там он работал на должности секретаря в отделах по воспитанию и завещаниям. Несмотря на свои болезни, он всегда участвовал во всех мероприятиях общины. И в какую бы европейскую страну я ни приезжал, он всегда стремился приехать туда. Недавно я был в Голландии и выступал там в парламенте. И я видел его там. Он написал несколько книг, и среди них жизнеописание Хазрата Маджан. Жизнеописание Хазрата Мирзы Шарифа Ахмада Сахиба, мольбы обетованного Мессии мир ему, золотые изречения Чодри Зафруllaхан Сахиба. Он обладал очень спокойной натурой, был общительным и искренним человеком. Он очень любил ахмадийский халифат и был предан ему. По милости Всевышнего Аллаха он был мусси. Он оставил 4 дочерей и 3 сыновей. Его сыновья служат общине в Германии. Одна из его дочерей является руководителем женской организации общины города Мидленда. Он переселился из Кадиана в Пакистан в 1947 году. В то время его мама была больна, и он перенес ее на себе из Кадиана в Сиалкот. Об этом 4-й халиф обетованного Мессии рассказал в одной из своих проповедей. Во время раздела страны он жил в своей деревне Кария возле Кадиана, и он в качестве волонтера охранял дом, имущество и семьи мусульман Ахмади в своей деревне. Однажды обетованный реформатор послал делегацию в Кадиан, назначив ее руководителем Мирзу Башир Ахмада Сахиба. Они должны были предпринять попытку освободить некоторых дервишей Кадиана. Чодри Абдуль-Азиз Догар был в составе этой делегации. Ильяс Мурир Сахиб пишет, он был главным организатором различных мероприятий, но всегда работал как обычный человек. Когда он покупал материалы для строительства здания общины, он всегда учитывал 2 вещи – качество и цену. И ради этого он много ходил по базарам, чтобы купить качественные и дешевые вещи. Он очень сильно любил ахмадийский халифат. Однажды у него заболело колено, и он сказал, «Эта моя болезнь не может быть вечной, потому что однажды обетованный реформатор, оперевшись на мою колену, сел на лошадь. Поэтому я не думаю, что мое колено не будет болеть долго». Так и случилось, его колено перестало болеть, и он всегда ходил нормально. В его жизни были периоды финансовых затруднений, но он проживал их с большим терпением и сохранял свою веру. Да одарит его Всевышний Аллах своей милостью и прощением. Пусть Аллах дарует ему место возле своих возлюбленных, и пусть его дети всегда будут любящими ахмадийский халифат и общину, и всегда будут преданы ахмадийскому халифату. Имя второй покойной, уважаемая Игбал Насим Азмат Бат Сахиба. Она была женой уважаемого Гулам Сарвар Бат Сахиба. Она скончалась 13 января 2016 года в возрасте 94 года. Инна лиляхи, ва инна иляхи роджиун. Она была внучкой сподвижника обетованного Мессии мир ему Карам Иляхи Сахиба и по маме была внучкой Хазрата Мира Бахш Сахиба. И была невесткой шейх Мухаммад Бахш Сахиба, главы поселения Карьявала. Обетованный Мессия мир ему написал одну поэму, в которой есть слова «Однажды наступит день твоей смерти». И эту поэму он написал для него. Покойная была очень благодетельной и всегда вовремя совершала все намазы, была общительной и гостеприимной. Сильно любила ахмадийский халифат, вступила в систему завещаний. Она оставила 3 сыновей и 2 дочерей. Один из ее племянников по имени Насим Афзалбат, глава одного из регионов.
накажет ей Аллах своей милости и прощения. Имя третьей покойной, уважаемая Садика Сахиба, жена Курайши Мухаммада Шафи, Абид Сахиба, дервиша из Кадиана. Она скончалась 6 января 2016 года после продолжительной болезни в возрасте 89 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи роджун. Она была внучкой сподвижника обетованного Мессии Мунши Мазира Дина Патвари, и она была дочерью Адайдулу Сахиба. Она вышла замуж до раздела Индии, и после раздела Индии ей пришлось переселиться в Пакистан. Она прожила там несколько лет и потом вернулась в Индию, в Кадиан. Она жила там вместе со своим мужем, дервишем Кадиана. Она была простой женщиной и прожила свою жизнь с терпением, благодарностью, с упованием на Аллаха и преданностью. Она была мусия. И она всегда, несмотря ни на какие финансовые проблемы в семье, всегда откликалась на каждый призыв. Она была богобоязненной и всегда совершала намаз тахаджуд. Она учила Корану детей своего квартала. Она очень сильно любила Ахмадийский халифат и была предана ему. Она оставила 2 сыновей и 5 дочерей. Один из ее сыновей сейчас служит общине в Кадиане заместителем отдела публикаций. И второй ее сын аудитор. Один ее зять служит общине в Кадиане, а второй является миссионером в Лахоре. Да возвысит Аллах ее степенями в раю и даст возможность ее потомкам с преданностью служить общине. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر